На прес-конференції, що відбулася у п'ятницю 6 березня, начальник Словміського міського звітував про стан справ підприємства. Наразі обіцяють працювати за принципом повної прозорості і контролю за витратами та доходами підприємства. Вопросу у нас ученого горводоканалі встречі, і ми будемо мабуть, в цьому форматі старатися хоча б через тиждень, через дві, кожний раз давати прес-конференцію. Тобто, про те, що двигається в Горводоканалі і в якому напрямку.

Значит, проведено заседание примирительной комиссии с трудовым коллективом и достигнуто соглашение о графике и методике погашения заработной платы, о разработке коллективного договора, о приобретении СИС и о том, чтобы коллектив дальше был социально защищен. Значит, план мероприятий КП «Славгорводоканал» на март месяц 2015 года. Для удобства населения организован график выездных пунктов. Инженер абонентного отдела будет производить прием населения по сверке платежей и заключения новых договоров. То есть на предоставляемые услуги в следующих микрорайонах, это будет и поселок Северной Химики, Артема, то есть мы охватим весь город. Графики, адреса, я же говорю, я вам расскажу. Предприятие переводится в режим жесткого бюджетирования. Составлен план бюджета доходов и расходов на март месяц. Вводится режим детализации расходов по каждой аварии на получение более детальной информации о размере нанесенных затрат на каждом участке водовода или канализационных сетей города, это даст возможность принимать правильные управленческие решения и приобретать те же самые материалы и запчасти, невзирая на рост инфляции. То есть, если мы можем просчитать, что одна и та же труба у нас постоянно рвет ну, на генерала Батюка мы ее можем забловременно купить, она будет у нас лежать на складе, а через месяц она будет стоить там 3 или 4 раза дороже. Мы будем играть или выходить ну, наперед, смотреть. Значит, ведется работа с облгосадминистрацией по утверждению расчетов в разнице по тарифам на общую сумму 16 миллионов. Документы уже лежат в облгосадминистрации. Я думаю, сегодня-завтра мы получим ответ, и потом эти документы везем на Киев, и с нас снимается 16 миллионов, то есть Та робота, яка повинна була вестись і раніше для порушників, у яких є несанкціоновані врізки або нелегальні підключення води, також пропонують амністію. Що абонентам, які мають задовжність по водоснабженню і водоотведенню, предлагається до 1.04.2015 року года заключити додаткове соглашення о рестурізації довгої После 1.04.2015 года документы по должникам будут переданы в суд и будут производиться отключение компании «Слава города Канал». То есть, что это значит? Есть люди, которые сознательно знают, что они или нелегально подключены, или они подключены, но без технических условий и берут водичку и не оплачивают, мы им даем ну, такая акция без штрафных санкций. Пожалуйста, в течение марта месяца приходите. Мы это все узаканиваем официально, Получают они договор. Делаем технические условия, подключаем, опломбируем счетчик, и они работают с нуля. То есть никаких штрафных санкций мы не налагаем. Мы сейчас преследуем интересы о проплате и узаканивании этих дел. По должникам тоже, которые да. должны. Если счетчики стоят, учета уже. Но ну, по каким-то причинам объективным, субъективным, не погасили. Есть такие должники, которых по 20 тысяч уже накопилось долгов. Мы предлагаем, что мы каждым индивидуально проводим э, работу по реструктуризации долга. Значит, мы берем какой-то срок, в который будет комфортно человеку гасить текущие платежи и какую-то часть уже образовавшихся платежей. И тогда э, штраф за не вовремя оплату и пересчет допустим вот ну не понятно что газ дорожает три раза бензин уже подорожал электроэнергия будет дорожать естественно это все ляжет тоже на водоканал естественно будут пересчитаны как-то э, тарифы и если этот договор реструктуризации будет подписан то пересчет стоимости воды за прошлый период не будет производиться будет просто зафиксирована сумма долга понимаете это тоже так сказать шаг водоканала навстречу жителям У місцях, де приватні Азбочки зливають стоки в міську каналізацію, будуть встановлювати відеокамери. Номери автомобілів, порушників будуть фіксуватися і застосовуватися штрафні санкції. E, значить, там зараз у нас є договорів на некоторих жилих секторах, де більше всього сливається. Будуть встановлені відеокамери. вони будуть знімати номера. которые не сливают, они должны приехать перезаключить договор, получать талоны, и будет обозначено 3-4 места, где будет производиться слив этих азбочек. То есть работаем мы в этом плане. Что касается графика выездных приемов. То есть 13.03.2015 года поселок Северный в помещении КТП улица Демьяна Бедного 109 с 8.00 до 12

10.04. КП водопонижение, улица Сользаводская, 6, с 8 до 12. 17.04.2015 поселок Мымовка, ЖД Технику, улица Гагарина, с 8 до 12. 24.04.2015 поселок Артема, ООО Цидила ИК, переулок Батюка, 6, с 8 до 12. И 1.05.2015 года ЖД вокзал ДК, Железнодорожников, улица Свердлова с 8 до 12. Что будет значить? Это будут сидеть бухгалтера с компьютерами, они будут перезаключать договора, если люди подойдут. Они будут делать сверку, чтобы не ходили, есть бабушки в силу каких не могут добраться. И контролеры группа, которая выйдет, это 10-15 человек, они будут отрабатывать район ЖД вокзала или Северный, или Целинку, или Химик. То есть мы делаем объемно сразу в этих направлениях. Жорсткий контроль за вытратами предприемства уже принес первые результаты. Втраты воды удалось скоротити майже на 15%. По всем отчетам за прошлый периоды потери воды составляли более 60% среднегодовые, то есть доходило до 62%. Это значит, что... Из всей воды, которая заканчивалась в систему, 62% воды просто ну, исчезало в этой системе. Это были порывы, несанкционированные отборы и так далее и тому подобное. На сегодняшний момент вот, мы так сказать, посчитали за вот эти дни, что мы отработали, благодаря там, таким действиям и обон отдела, и технических служб, 43% потери. Мы съем показания делаем каждый день на компании Воды Донбасса. То есть ездим на счетчики, сверяем совместно. Проплату тоже делается у нас каждый день на компании «Вода Донбасса». Это, то есть, фиксируются все эти данные. Я думаю, может быть, даже из-за того, что сейчас жесткий контроль, и везде сейчас ездим и смотрим, просматриваем по вот этим вещам, Воно дало нам такий ефект. Ну, я не хочу сказати, щоб ви взяли його за дому, давайте відработаємо повний місяць март і тоді можна что-то предметно говорити. А зараз ура, ура, кричать, покуда рано. Зв'язку з тим, що в водоканалі наразі немає працівників, що могли б обходити місто та інформувати про порив мереж. Робити це просять жителів міста. Віднині обіцяють реагувати на кожну заяву. Просьба, не лянітейтеся, якщо не обійдемо париви, навіть якщо це. Ну, несколько лет эти вещи происходят. Звоните диспетчеру водоканала, сообщайте, мы будем включать и в любом случае будем эти вопросы решать. Чем больше у нас будет информации, тем нам будет э, понятнее, как планировать работу. Поэтому звоните, сообщайте. Даже если там многолетние какие-то вещи. На данный момент мы даже разработали инструкцию, которая она не существовала в канале, инструкция работы всего всей системы подразделения. Создали новую инструкцию. Сейчас всех ознакомили. Март месяц у нас он будет, так говорить, притирочный. начальный, притирочный. Я понимаю, что это излом системы, но ну, его надо менять, потому что по-другому работать нельзя. Поговорили и про боржників среди підприємств. Наразі наибольшим неплатником за канализационные стоки стал славянский курорт. Хоть и задолжников нет. У нас един, единственный задолжник, очень большой по стокам, это Славкурорт. Славкурорт, который до АТО, то есть это до летних месяцев, не платил там 600 с чем-то тысяч. Не проплачен. У нас выиграны в суде. Но мы никак не можем забрать и в силу своих возможностей истоки мы не можем им перекрыть, потому что э, Славкурорт это один единый комплекс, где и отдыхающие, где и инвалиды и на данный момент там воинские подразделения. Вот они нам должны. А если считать вот такие составные, вот смотрите, э, первый банк обанкротился, там зависло 200 тысяч. Энергобанк тоже сейчас в стадии банкротства непонятно, 350 тысяч, вот уже 500 тысяч. 600-700 тысяч должен слав Субсидии, кстати, вот Андрей Николаевич сказал, по субсидиям на данный момент уже миллион девятьсот. То есть мы же не поступаем как перевозчики, а если субвенции не выплачиваются, все льготников не возим. Да? То есть получается мне так, субсидии мне не выплачиваются, значит этим человеком должен перекрыть воду и не давать. Да? Но это неправильно. Но государство на нас не обращает внимания, я вам назвал только вот эту цифру, это 3 миллиона. А у меня задолженность сейчас по на плате 3,5. Всего. Ну, если с налогами сидим. Понимаете? То есть если были вот составные, помимо того, что мы сейчас стараемся, мы были бы как-то в Колисее, я думаю, в Русли пішли. За словами заступника голови Андрія Білозьорова, на сьогоднішній день виникла необхідність підвищення тарифу на воду у зв'язку з подорожчанням запчастин, матеріалів, а також електроенергії та газу, але про підвищення вартості води вже завтра ніхто не говорить. Вот Коли ми от з колегами обговорюємо вопрос этого тарифа, я всегда им говорю одно. Рассчитывая и учитывая, и обсуждая этот вопрос, мы должны помнить, что город Славянск с 2009 года имел колоссальные преференции, то есть он имел один из самых высоких тарифов на воду по всей Украине. И, к сожалению, сегодня, да, это не вина нового руководства Горводоканала, но мы должны прямо открыто говорить, это и не вина жителей города Славянска в том, что эти деньги были попросту-напросто украдены что эти деньги не пускались на э, производство на улучшение наших сетей они просто разворовывались то есть при тех ценах которые существовали тогда и тарифы э, это были средства которые способны были не просто поддерживать горводоканал а и позволять ему проводить мероприятия по модернизации и сетей, и самого производства. Это первое. Поэтому разговор о тарифах, о тарифах, он все равно состоится. Но прежде чем начинать этот разговор, вы абсолютно правильно говорите. Мы должны сначала понять, сколько реально воды мы покупаем, и убедиться в том, что мы покупаем ее ровно столько, сколько нам необходимо для обеспечения жизнедеятельности города. Второе, мы максимально должны э, сделать невозможность пользования водой нелегально, как для промышленных предприятий, так и для частных потребителей. И третье, мы должны минимизировать потери воды. Тогда-тогда мы сможем говорить о том, что те изменения тарифа, которые мы можем предложить жителям города Славянска, они будут экономически обоснованными, а самое главное – честными. То есть перекладывать проблемы коммунального предприятия на плечи жителей города никто не собирается. Я хочу сказать в цифрах, чтобы вы понимали эту разницу. То есть потенциал, который мы можем сэкономить в деньгах, на воде, вот на потере, это 300 тысяч, это потолок, потому что есть же расход, он же не уменьшится, расход. Естественно. А исходя из того объема киловатт, который мы тратим на воду и стоки, увеличение тарифа, который вот, будет, это 480 тысяч, понимаете? То есть экономия максимально может составить, вот, то есть если мы порывы будем устранять, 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 и добиться мы можем максимально только результата 300 тысяч экономить. Мы меньше будем брать воды, воды Донбасса. Но при этом количество стоков, оно ж, насосы должны работать все равно постоянно, потому что очистные-то у нас наверху находятся. Поэтому количество электроэнергии оно снизится но незначительно. Но за счет повышения тарифа на электроэнергию они увеличатся на 480 тысяч. Все равно у нас получается... 180 тысяч как бы плюсом идет. То, что касается газа, это там небольшие деньги, но газ-то в разы дорожает. На сегодняшний момент водоканал в месяц тратит порядка 100 тысяч, 95 тысяч на газ. Ну, понятно, в зимний период, летний там. И в три раза это еще плюс 200 тысяч. Понимаете? Вот 180, 200, уже 380. Отже, сколько времени нужно, чтобы вывести водоканал с кризиса, и сможет ли это сделать новое руководство, на это вопрос журналисты почули следующую <клес> ответ. <клес> ну, самая большая проблема, чтобы даже в ноль выйти по заработной плате, это ну, сама погашение заработной платы. Сейчас, на данный момент, пока в сыром виде, я не говорю, но разрабатывается вопрос о том, чтобы... То ли приостановить, то ли отсрочить платежи по Мировому банку, то есть по кредиту. Если этот вопрос у нас получится на уровне Киева, потому что там связано Министерство финансов и Министерство ЖКХ, деньги, которые в бюджете заложены на выплату кредитных ассигнований, мы тогда используем на вот эту задолженность по заработной плате и выплату налогов. Это долги. Я, я, я отвечу, если ну. позволите, да. Значит, смотрите. Вы же понимаете, Сви, что на сегодняшний, момент, на сегодняшний момент, пока предприятие не погасит задолженность по зарплату, сумма их убытков возрастает. То есть штрафы и пени да. на обязательные виды налогов, в том числе и на ЕСВ, отменить не может никто. Нам практически сегодня ежедневно приходится, ну, скажем так, сотрудничать с налоговой администрацией, с исполнительной службой, ну, хотя бы для того, чтобы не допустить блокировки вообще финансово-хозяйственной деятельности предприятия, то есть ареста счетов. Вот. А пение штрафов все равно никто не отменяет. Поэтому, как начисляются штрафы на ИСВ, наверное, вам тоже объяснять надо, вы прекрасно знаете. Там... На данный момент вот есть списки с юстиции, это то, что люди выиграли в судах, по задолженности заработной платы. Это первоочередное, которое я выплачу, первоочередное, иначе я не имею права дальше или существовать, работать. И вот с нашего момента, то есть вот с 25 числа, как мы зашли, мы выплатили 320 или 340 тысяч с налогами. Вот здесь, где птички, это то, что уже получили. Но мы объясняли людям, мы просили, что иск юстиционный он в течение года, действительны чтобы они отозвали чтобы не было ареста э, наших счетов ну люди не верят это жизненная кредо, я не, никого не заставляю но помимо того мы людям мы говорим что для того что юстиция работает она отрабатывает свой хлеб вот здесь уже заложено 40 или 60 тысяч дополнительной юстиции на вот эти виде, вещи. Штрафов, да? виде штрафов. я понимаю о чем вы спрашивали а. это смотрите вы спрашиваете когда предприятие войдет в баланс, да, расходы с доходами, да. то есть без учета долгов да, прошлого да, да. периода. А что, ну когда долги появятся за прошлом периоде, я даже предположить не могу без внешнего вливания это ничего не получится Совершенно, цель, да, это, Совершенно да. верно. Значит, э, я думаю, что... цель это всего города, чтобы стабильно да, работала коммуна, не только наша. Да. Вы как общественник тоже преследуете цель, чтобы люди, которые там работали, они получали достойную заработную плату, а жители, которые жили, получали достойную качественную ну, Водоснабжение и водоотведение. На сегодняшний момент мы, у нас есть так сказать, ряд мероприятий, которые должны привести положительные результаты. И мы на основании этих мероприятий сделали прогнозный расчет, математическую модель. По нашим расчетам мы должны выйти, скажем, в нулевой баланс через 4 месяца. Это оптимально, если не случится каких-то аварий больших, которые мы не можем просчитать. Либо изменения ну, какие-то, которые там, ну я даже сейчас, мы ну, заходим в зоне отток. Все что угодно может быть. Вот допустим, ну как бы не секрет, это же информация уже разлетелась по поводу того, что 48 повесток вчера получил Эдакон. То есть из 160 мужчин, которые работают, всего 360 там с лишним человек, из них 160 мужчин, 48 повесток. Причем повестки так интересно получились, что самые вот ключевые работники Два тракториста всего лишь, вот два тракториста, понимаете? И такие форс-мажоры вот каждый день за шесть дней, понимаете? Поэтому очень сложно вот эти моменты учесть. Они не, не влияют непосредственно как бы на экономические какие-то там шаги, но по факту они очень влияют, потому что если неким будет устранять порывы, то... Андрей Николаевич, а мы не имеем права никакую бронь наложить? Мы имеем право наложить бронь, и об этом мы с руководством уже говорили, но... Прежде чем назначать бронь, люди должны прибыть в военкомат. Люди должны, среди них должна быть определена категория, кто из этих 48 человек вообще потенциально может подлежать призыву. А потом уже из оставшейся категории руководители определят особо важных для себя специалистов и вопросы бронирования однозначно будут проведены. Почему? К сожалению, у нас на сегодняшний момент существует другая тенденция. Вместо того, чтобы верить в здравый смысл, человек, получивший повестку, он предпочитает потерять рабочее место, то есть уволиться и бежать куда глаза глядят, чем нормально действовать в соответствии с законом той страны, в которой он живет. Вот это есть проблема, понимаете? Но мы не можем не охватывать, скажем так, мероприятиями по мобилизации работников коммунальных предприятий, просто для того, чтобы не пугать их и для того, чтобы они, скажем так, не увольнялись с работы, увидят, ну, скажем так, увидя повестку.